Прежде всего, самая главная цель, мы должны поставить, да, вот, работу всех нас. Ну, чего мы хотим? Мы хотим создать нормальную милицию, полицию, которая бы удовлетворяла, прежде всего, э -э наш, наш, народ. То есть, если мы пытаемся что-то делать, то мы должны четко себе представить. Я думаю, что первой целью, которая должна быть обязательно э быть э -э отработана в 6 месяцев, четко изложить какую полицию, милицию, как угодно, мы хотим видеть. После этого, я так думаю, что мы для себя должны поставить. И тут самая главная задача, я на сегодняшний день вижу, это все-таки группы или экспертов, как угодно это можно все назвать, что мы промониторили общественное мнение. То есть народ, и это доказало и революция. И до этого. Спросите у народа, какую вы полицию, милицию хотите видеть. Это я, я думаю, что будет наверное, основным, и, так сказать, основополагающим для дальнейшей нашей, нашей работы. Безусловно, что велосипед выдумывать не совсем уже, и, может быть, и необходимо. Есть у нас соответствующие, так сказать, организации в европейских странах, есть в США. То есть их опыт, который мы имеется, сумеем ли мы этот опыт приложить или адаптировать так сказать, на наше государство, на нашу милицию. То есть подходит, не подходит. Это тоже мы должны про, э, промониторить. Но самая главная задача, я считаю, что цель это будет стратегическая, чтобы мы четко себя поняли, что мы хотим. И после этого выстраивать, так сказать, дорожную карту, делать шаги. Есть тут вопросы, концепции, которые можно уже делать э, завтра, послезавтра. Есть вопросы, которые можно делать через месяц, через полгода, через год. Но мы должны понять, что, допустим, эта милиция, которую мы хотим, она будет стоить, ну, образно говоря, там 2-3 миллиарда. Есть деньги? Денег нет. Значит, мы это тогда, образно говоря, этот дом можем построить за год, за 6 месяцев, мы этот дом можем построить за 2 года. Или, скажем, образно говоря, что-то, что-то оттуда а, а менять. А после этого уже те когда экспертные группы, которые будут работать, о чем мы с вами говорили, да, вот, во-первых, прежде всего, это общественное мнение, это самое главное основополагающее. Второе, тот опыт, который есть, чтобы мы не тратили, так сказать, энергию, не выдумывали, не рассчитывали, когда оно уже отработано, опробировано. Оно уже есть, то есть мы можем это применить, уже где-то приложить у себя. Опыт, опять же, милиции Польши, о которой мы говорили, с Евгением Ефимовичем, тоже очень полезен. Тут тоже очень много приоритетов. Я говорил, мы обсуждали, что в Польше 2% это руководящего состава, 2%, 27% это блок криминальной милиции оперативной службы, 56% блок общественной безопасности. То есть для себя мы опять же должны, куда свою энергию, то есть куда мы должны направлять. И что необходимо народу? Народу я говорю, что он хочется, опять же, Трансформирую на себя, да? чтобы у меня было все нормально дома, чтобы я вышел на улицу, я комфортно себя чувствовал, чтобы я в транспорте себя комфортно чувствовал, чтобы я ездил на машине, не плевался, не ругался, и меня не останавливали. Чтобы я пошел в театр, в кинотеатр, куда угодно, чтобы я себя комфортно чувствовал. Я думаю, что, наверное, вот это основополагающим будет. Вот. Прежде всего, и наша стратегическая, стратегическая цель, то есть милиция, как сервис, обслуживающий, она обслуживает население. И поэтому мы ставим приоритеты, где сколько нам надо. И для этого пытаемся уже что-то какие-то наработки иметь. Но я еще раз говорю, мы должны, тем более, что если срок поставлен 6 месяцев, мы жестко вот каждую, каждую неделю мы должны, вплоть до того, что ставить себе конкретные задачи. Что конкретно кому сделать? Пусть это будет неделя. Но человек должен знать, что через неделю с него спросит с этой экспертной группы, что надо наработал если мы жестко, жестко будем этого придерживаться, я думаю, что, ну, я не думаю, так оно должно у нас что-то получиться. Но мы говорю, должны себе просто ясно представлять, что мы, что мы хотим и куда мы будем направлять э, всю свою энергию. Первый шаг, это уже можно сделать, правильно вы сказали, Евгений Тимович, это просто разобраться по департаменту. Посмотреть, кто, образно говоря, боевые штыки, кто реально работает. И мое мнение, не знаю, я буду предлагать министру все-таки больше людей и больше приоритет должны быть те, которые непосредственно занимаются. Если это служба, которая ходит, образно говоря, на улице, которая занимается, приоритет прежде всего по количественному составу. Если это криминальный блок, то тот, кто непосредственно занимается там, разработками, розыском, ну, до минимума свести подносящих, образно говоря, боеприпасы, этот весь коревной склад, который сидит в кабинетах, смотрит там телевизор или новости там. То есть тут надо функционально разобраться с каждым. И я думаю, что уже сегодня можно дать команду, чтобы каждый отработал. Да, вот мой департамент, посмотри, сколько там Вася, Петя, 15 человек, из этих 15 человек нормально работают 5 человек. Ну, как бы, как это они больно, как это они прискорбно, ну, будем прощаться. Потому что система очень простая. Я прошу, прошу прощения, что немножко, немного время занимает. Начальнику дается команда. Прежде всего, вот надо в общем, подготовить какие-то материалы. Начальник вызывает своего заместителя. Вот надо, пошла команда. Заместитель вызывает следующего заместителя, помощника. Вот пошла команда отработать документ. Тот вызывает следующего. В конечном итоге там подполковник или майор. Компьютер даты исправил или что-то подправил. И все оно пошло по обратно к этому начальнику. То есть вот эта вся схема. Так, может быть, два человека иметь, которые нормально занимаются аналитикой. Следующий вопрос. Задача прежде всего центрального аппарата. Чем мы занимаемся? Или мы собираемся данные, э, убиваем наших подчиненных, а мне данные дай, там по злочинности, ты мне дай данные потом по патрульной службы. И, те понятны, какие материалы мы имеем, мы это все готовим, даем министру, у него идет, так сказать, эти все данные вверх. Нужны они нам или, или нам не нужны? Или мы будем все-таки центральный аппарат вырабатывать какую-то стратегию, заниматься аналитикой, понимать те проблемы, которые Сегодня необходимо для того, чтобы готовить предложение, предложение министра, аналитические вот эти срезы сделать, на что нам необходимо обратить внимание и готовить уже на правительство на э, высоком уровне для ну, каких-то оперативных каких-то вмешательств. Но ну, обязательно обратная информация, мы должны, еще раз говорю, полностью питаться информацией оттуда, образно говоря, земли. Мы должны, что происходит у нас, в ГАИ какие у нас проблемы, или там пункты будут, я не знаю, которые будут обрабатывать общественное мнение, как человек может обратиться, что такие проблемы есть. То есть организовать подпитку, которая должна постоянно, э, мы должны питаться э, теми проблемами, которые, ну, которые есть в народе, которые, э, которые беспокоят. Вот эту тоже вертикаль каким-то образом построить, чтобы у нас постоянно была вот эта подпитка тех проблем, которые на сегодняшний день есть. То есть я вижу так: определить модель, которую мы однозначно должны уложить в эти сроки. Дорожная карта, что мы делаем сегодня, завтра, послезавтра, через месяц, через два, жестко ее придерживать. И, безусловно, экспертные группы, которые, опять же, нам должны давать аналитику тех острых проблем, которые нам необходимо это сделать. Вот я вижу работу вот таким образом.